Доброе утро, меня зовут Дмитрий Военков. На этой неделе мы рассказываем про особенности проектирования каминов в интерьере. И сегодня мы поговорим о том, какие материалы используются при их устройстве. Камины из кирпича. Надежный и долговечный. Недостатком будет сложность и дороговизна кладки, а также большой вес. Поэтому для них нужно заранее спроектировать фундамент. Керамика имеет изысканный дизайн, но, к сожалению, подойдет не для всех стилей в интерьере. Топка – основной элемент камина. Они бывают стальные или чугунные. Чугун – это классика, но специалисты утверждают, что сталь, обложенная шамотным кирпичом, прослужит не меньше классического чугуна. Каминная топка – важный элемент, но именно облицовка формирует дизайн каминной зоны. Это может быть натуральный камень, гранит, мрамор или даже оникс, а также можно использовать бетон, металл и даже декоративную штукатурку. Стоит помнить, что для создания тепловой камеры, неотъемлемой части любого камина, нужно использовать не обычный гипсокартон, а специальный теплоизоляционный материал. Это силикат кальция, который выдерживает температуру до 900 градусов. На него можно нанести декоративную штукатурку или наклеить плитку, предварительно загрунтовав. Какую топку выбрать? Чугунную или стальную? Я бы обратил внимание на вариант из стали. Толщина материала позволяет реализовать опцию «чистое стекло». Воздух дует и препятствует появлению нагара. Также вы можете выбрать топку с функцией «вторичный дождик». В этом случае горение пламени будет более эффектным. Но такие топки стоят дороже, поэтому выбор остается за вами. Если вам понравилось это видео, ставим лайки, делимся с друзьями, а главное, подписываемся на канал, чтобы узнать самые свежие новости в теме интерьерного дизайна.